Сегодня день Троицы. И мы должны понимать с вами, что такое Троица. Кто такой Троица? Кто знает? Это Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. Это есть три разные личности. Три разные личности, как Бог проявляет себя нам, но в одном Боге. Один Бог в трех лицах, трех личностях. Вы поняли, да? Мы не есть эгоисты. И мы поэтому верим в Троицу. Мы не есть сектанты. Мы верим в Бога, так как Бог говорит нам об этом. Даже если это непонятно нашему уму, мы все равно верим в то, что говорит Господа. И мы переживаем Бога в нас. Кто-то из наших прихожан дала мне прошлый четверг эту газету. Я не знаю, откуда они взяли ее. Но эта газета либо субботников, либо какие-то. Здесь ругают католиков и Папа Римский. И говорят, что Папа Римский это зверь. И что католическая церковь это 666. Я говорю, что это ерунда, то, что здесь написано. Мы не верим в это. Они говорят, что нужно служить Богу в субботу. А я говорю, разве они не читают свою Библию? Откройте свою Библию к Римлянам, 13 глава. Что там написано? Если кто-то приходит к вам по поводу субботы, почему вы не служите Богу в субботу? Скажите им, что в том-то и дело. Вы служите только в субботу, а мы служим Ему каждый день. Мы Ему служим сколько раз? В неделю? Каждый день. Не только в субботу. Давайте будем считать 4 стиха. К Римлянам 14, 4 стиха. К Римлянам 14 глава, 4 стиха. 4 стиха, 14 к Римлянам. То ты, осуждающий чужого раба, пред своим Господом стоит он. Он стоит перед своим Господом. Или падает, и будет восстановлен, ибо силен Бог восставить его. 5 стих говорит. Иной отличает день от дня, а другой судит о всяком дне равно. Всякий поступай по удостоверению своего ума. Раньше это был как закон в Ветхом Завете. Что это 5 закон или 4 закон? Что посчитайте субботу, 4 закон в Ветхом Завете. Но в Новом Завете написано, иной посчитает день, иной нет. Каждый пускай поступает по рассуждению его ума. Почему это стал отменен субботу? Почему это принцип? Почему больше не суббота? Потому что сам Иисус, когда Он пришел, Он сказал, эта суббота была отложена ради меня. Я господин субботы. Это ради меня была создана субботу, чтобы когда я приду, люди могли меня посчитать. Мы же его посчитаем сейчас. Не день нужно посчитать, а Господу дня надо посчитать. Вы понимаете меня, да? Не день надо осветить, а Бога надо осветить. Свои сердца. Поэтому, когда Он пришел, Он говорит, я есть господин субботы. Это мне поклоняйтесь. И это ради меня была создана суббота, чтобы вы могли меня посчитать, когда я приду. Вот Он пришел, и когда Он воскрес из мертвых, Он воскрес не в субботу, Он воскрес в воскресенье. Вы знаете это, да? И Он сам созвал первое собрание. Не в субботу созвал собрание. Он собрал собрание первый день недели, когда Он воскрес из мертвых. Поэтому все христиане начали собираться по воскресеньям, чтобы служить Господу. То есть воскресенье Господина субботы из мертвых. А иудаисты, евреи, продолжают собираться все равно по субботам. Это то, что отличало евреев от христиан тогда. Потому что они все были евреи. Но кто-то были иудаисты, кто-то были христиане. Христиане, они начали собираться в день воскресения Иисуса. Почему? Потому что Иисус есть господин субботы.
он воскрес, он отождествлял над смертью, победил смерть в воскресенье, и это его торжество, это его воскресенье. Именно поэтому христиане начали поклоняться Господу именно по воскресеньям, как день, который Господин субботы воскрес. Вы понимаете меня, да? И если вы хотите знать, где это место Писания, где люди поклонялись Господу по субботам, то вы можете открыть. Просто у меня есть другая проповедь. Это 20 глава Евангелия от Иоанна, 21 глава Евангелия от Иоанна. Но мы не будем считать. Если вы хотите слушать проповедь о субботе, почему мы не поклоняемся Господу по субботам, а по воскресеньям, у меня есть кассета, проповедь была в прошлом году или 2 года назад. Аудиослужение, я прошу вас, делайте копии много. Почему субботы? Почему мы не Иисус Господин субботы? У меня есть проповедь об этом. Возьмите аудио проповедь или видео проповедь. Не позволяйте никому из этих, которые угрожают людей, что Иисус придет вот 2000 года, через 2 года Иисус придет, земля придет к концу. Вы знаете, такие, уже было, каждый год бывают такие люди, которые говорят, вот Иисус сегодня приедет. Уже сколько раз говорили, сколько раз они промахнулись. И я вам скажу, Иисус не придет ни следующий год, даже 2000 года Иисус не придет. Напишите это. Я точно это знаю. Почему я это знаю? Потому что есть признаки, вещи, которые должны произойти, прежде чем Иисус придет, а они еще не произошли. Иисус говорит, что никто не знает день, и никто не знает час. Так что это ерунда. Кто видел эту бумагу? Кто видел? Вы, да? Слава Богу, что только вы одна. Короче, вы уже поняли, да? И надо уничтожать такие бумаги. Папа Римский это нормальный человек, верующий, глубоко верующий христианин, возрожденный христианин, по-моему, даже крещен Духом Святым, который молится даже за людей, за исцеление и так далее. Папа Римский это набожнейший человек. Как это его назвать зверем и это вообще? Это какой-то блеф. Короче, мы проповедуем сегодня на другой теме. Евангелие от Иоанна, 14 глава. Мы будем говорить о третьей личности Божества сегодня. Мы сегодня будем говорить о Духе Святом. Евангелие от Иоанна, 14 глава. Мы будем говорить о Духе Святом. Дух Святой есть третья личность Божества. Мы должны его знать. Давайте будем читать 15 стиха по 18. 15 стиха по 18. Все, что имеет Отец, есть мое. Потому я сказал, что от моего возьмет и возвестит вам. Нет, не то читаю. Я 16 главу читаю, да, похоже. Именно 14 глава, я прошу вас. 14 глава, 15 по 18 стихи. 15 по 18 стихи. Если любите меня, соблюдите мои заповеди. Это Иисус говорит. Если вы любите меня, соблюдайте мои заповеди. И я умолю Отца, и Он даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек. Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видит его и не знает его. А вы знаете его, ибо он с вами пребывает и в вас будет. Не оставлю вас сиротами, приду к вам. Вы слышали? Не оставлю вас сиротами, приду к вам. Я проповедую сегодня на теме «Твой утешитель пришел, зачем ты скорбишь?» Еще раз. Твой утешитель пришел. Зачем ты скорбишь? Дело в том, что когда Иисус здесь был на земле, Он был ответом на жизненные ситуации и проблемы. Когда Иисус ходил, куда бы Он ни ходил, люди получали освобождение. Люди получали исцеление. Люди слышали Евангелие, которое было проповедовано им. Люди слышали благую весть. Люди радовались и веселились благодаря тому, что Иисус появился в городе. Иисус – это источник жизни. Иисус не может прийти в твою жизнь, чтобы тебе стало хуже или плохо.
Если Иисус приходит, Он приходит только с жизнью. Если ты был мертвым духовно или морально, ты начинаешь жить, потому что Иисус пришел. Поэтому Он сказал, в Евангелии от Иоанна 10:10, что я пришел, вор приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Но я, Иисус, пришел, чтобы вы имели жизнь, и жизнь с избытком. Иисус есть автор жизни. И поэтому все тем, которые не умеют жить, когда Иисус приходит, Он приносит им жизнь и научит их жить. Поэтому Его Слово есть азбука жизни для нас сегодня. Поэтому мы читаем Библию, потому что это Слово, которое шли из источника жизни. И когда мы читаем Библию, и когда мы научимся жить по Библии, мы приобретаем жизнь. Мы перестаем существовать всего лишь. Мы начинаем жить, потому что это слова жизни. Поэтому мы называем Библию слово жизни. Вот. Иисус, когда Он приходит, обстоятельства меняются. Ситуация меняется. Уныние уходит и приходит радость. Скорбь уходит и слава приходит. Братья и сестры, Иисус есть автор жизни. И поэтому мы здесь собраны сегодня, потому что Он явил свою жизнь нам. Вы представляете себе, насколько были счастливы Его ученики и вообще люди, которые жили в то время, когда жил Иисус. Представляете себе, насколько счастливы те люди, которые были в церкви Иисуса. То есть, не была церковь как таково, но которые были последователями Иисуса, которые были на собрании Иисуса. Они им повезло, правда? Они были счастливы, правда? Потому что Он был ответом на всех вопросов. Теперь, допустим, я могу молиться за больного. Больной может исцелиться и может не исцелиться, потому что не я исцелитель. Я только молюсь Богу. Господь, помоги ему. Я прошу тебя. Если этот человек верит, и он хочет, он получает. Иногда он верит, все равно не получает. Мы не понимаем почему. Но если бы это был Иисус, не Сандей, что вы думаете, бы произошло? Мгновенное исцеление, мгновенное ответ. Даже если этот человек не хочет, потому что Иисус есть автор жизни. Когда жизнь приходит, смерть уходит. Какая бы ни была за смерть. Даже люди, которые уже, умерли и смердили. Когда Иисус приходит, все восстанавливается мгновенно. Слушай, я представляю, что случилось, когда Его ученики и Его члены, Его последователи узнали, что Иисус уходит из среды них. Вообще трагедия. Не стоит тогда жить. Потому что Иисус объявлял им: я ухожу среди вас. Я отдам себя на смерть. Но я убил ради вас. Но если бы я был на Его месте, я бы сказал: собери меня с собой еще. Не стоит, если тебя не будет, зачем тогда жить? Но слушайте, я представляю эту ситуацию. И поэтому в этом месте, давайте будем читать это место Писания еще раз. Иисус как раз готовит своих учеников к Его отъезду или отшествию. И Он говорит им здесь, где мы читали 15 стиха: если любите меня, соблюдите мои заповеди. Он говорит: меня не будет с вами всегда. Я уйду. Но даже когда меня не будет, вы уже меня знаете. Вы знаете мое слово. Слушайте, братья и сестры. Он сказал: даже когда меня не будет, вы любите меня? Я вижу, что вы любите меня. Я вижу, что вы получили спасение через меня. Я вижу, что, вы любите меня. Если вы действительно любите меня, proof или доказательство, что вы любите меня, будет то, что вы будете жить по этим заповедям, по тем словам, которые я вам преподавал, которые я учил вас. Просто живите моим словом. Если будете соблюдать мои заповеди, это будет доказательство для меня, что вы любите меня. Братья и сестры, мы соблюдаем Божьи заповеди не потому, что мы боимся Его, не потому, что нам страшно попасть в ад. Мы соблюдаем Его заповеди, потому что мы любим Его. Слушай, Он слишком дорог для меня, чтобы мне нарушить Его заповедь. Слушай, я знал, откуда Он меня вырвал. Я знал, что Он мне сделал. Я знал, Он пошел на крест ради меня. Как это я буду Его огорчать-то? Я люблю Его, я хочу угодить Его. Если ты любишь кого-то, обязательно ты хочешь угодить Ему. Правда? Если ты действительно любишь,
Кто-нибудь когда-то влюбился из вас? Есть кто когда-то влюбился? Вы чувствуете, что вы хотите угодить тому человеку, кого вы любите. И поэтому мы любим Иисуса и соблюдаем Его заповеди. Аминь. И он говорит дальше. Вы знаете, почему мир, неверующий мир, не может соблюдать Божьи заповеди? Потому что они еще не встретились с Иисусом. Они еще не возрождены Иисусом. Они еще не вкусили Иисуса. Они не знают, насколько Иисус прекрасен. Они не знают, насколько чудесна жизнь Иисусом. Они еще не почувствовали Его прикосновение. Поэтому они говорят, как это так? Ты что, не куришь? Не пьешь? Не гуляешь? Зачем? Где тогда жизнь? Вообще нету жизни Божьей. Потому что они действительно не имеют жизни без этих фальшей. Без этих фальшивки. Без этих имитаторов. У них действительно нету жизни. Если это все соберет у них, они уже депрессия. Но мы уже пробовали искреннюю жизнь. Вы знаете, когда я делал эти вещи, что-то подобное, когда я был в миру, я пришел к Богу, когда я принял Иисуса. Я говорю, зачем тогда курить? Зачем пить? Нет, потребность пропадает. То, что я искал в сигарете, я нашел в Иисусе. То, что я искал в водке, я нашел в Иисусе. То, что я искал в пиве, я нашел в Иисусе. Зачем тогда мучить себя дополнительно это самое головные боли приобретать? И дополнительные копейки выбрасывать. Аминь. То есть мы вкусили жизнь. Почему люди ищут такие эмоции, ищут такие переживания? Потому что они хотят чувствовать жизнь, кайф хотят получить. Они хотят вкусить жизнь, они хотят пробовать жизнь, они хотят чувствовать себе, что я живу на самом деле круто, я чувствую, что я действительно живу. Слушай, ты можешь чувствовать через них, через эти все вещи на 2 минуты, на 5, на 2 часа, что ты живешь, а потом ты проснешься, все равно, что я натворил. Но мы имеем Иисуса в нас, и Он возродил нам жизнь. Он есть жизнь, Он есть суть жизни. Он живет в нас. Зачем тогда мне тратить лишние часы на то, чтобы делать то, что уже не приносит пользу? Поэтому, братья и сестры, только тем, которые уже приняли Иисуса, возможно угодить Иисусу. Только те, которые уже встретились с Иисусом, возможно жить без греха. Или, праведную жизнь. Если люди, только хорошие люди, но еще не приняли Иисуса, они еще не пробовали настоящую жизнь, как бы хорошие они не были, им будет тяжело жить правильно. Они могут напрягаться, они могут стараться, но это будет не то. Поэтому он говорит, если вы любите меня, любовь, он говорит, соблюдите мои заповеди. Любовь к Богу позволяет нам безболезненно угодить Ему. Любовь к Богу позволяет нам соблюдать Его заповеди. То есть, речь тут идет о христианах, которые уже пробовали Его, Иисуса, которые уже знают, что Он достоин любви, можно Его любить и нужно Его любить. Именно об этих людей, к этим людям Он обращается здесь. Бог обращается к христианам тут. Это то, что я хочу донести до вас. 16 стих говорит нам, смотрите свою Библию, пожалуйста. 13 глава, 16 стих говорит. И я умолю. Он говорит, если вы любите меня, 15 стихе, соблюдите мои заповеди. И я умолю Отца и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек. Братья и сестры, кто достоин получить утешителя, другого утешителя? Только те, которые уже имели раньше одного утешителя с ними. Те, которые имели уже Иисуса. Только те, которые уже любят Господа и соблюдают Его заповеди. Если вы любите Его, соблюдаете Его заповеди, вы достойны на то, чтобы получить другого утешителя. Почему? Зачем другой утешитель? Дело в том, что Иисус, как раз я сказал вначале, собирался уйти. И, конечно, вы представляете себе, насколько расстроились Его последователи. Вы представляете себе, насколько они огорчались. Но Иисус хотел успокоить их и говорит им, Бог, Он ничего не делает, чтобы нам стало хуже. Если даже вроде бы плохо нам будет, или если даже нам неприятно от того, что Бог делает, это на первый взгляд.
no konesh no mitoge, nam eta sorav no nasze pozu, nasze blage. Eta sorav no nam stanie lekcje od этого, nam stanie luź od этого. To jest, допустим, Иисус собирался уйти, вроде бы такая трагедия, да? Катастрофа. Как это, если он уйдет, как мы будем жить? Но слушайте внимательно, Иисус говорит им, я уйду, но мы же вас не оставим без ничем. Мы же вас не оставим просто так. Я уйду. Но если вы будете соблюдать мои заповеди, если вы действительно уже христиане, я пошлю вам другого утешителя. Или как там написано? Утешителя. Я пошлю вам другого утешителя. Зачем другого? Потому что когда Иисус был с нами, Он был нашим кем? Утешителем. Когда Иисус был с нами, Он был самым большим утешителем. Когда Иисус ходил здесь на земле, представляете маму, которая была плохо, которая сын бесноватый. И Он прибежал к Иисусу, Иисус исцелил этого ребенка. Мама получила радость, облегчение. Мама, сын уже не бесноватый. Разве это не утешение? Разве это не утешение? Вот, люди получали утешение, настоящее утешение от Иисуса. Дорогой мой, Иисус теперь говорит, я ухожу, и Он ушел. Но прежде чем Он ушел, Он говорит, если даже я уйду, но если вы служите мне, если вы соблюдаете мои заповеди, у вас нет причины для беспокойства. Не беспокойтесь, потому что я пришлю вам как раз другого утешителя. Братья и сестры, если смотреть факты в лицо, если смотреть на жизнь, как оно есть, то вы не будете отрицать то, что на самом деле каждый из нас нуждаемся в утешителе. В своей жизни, в разных этапах, в разных временах, мы нуждаемся в утешении Божьем. Братья и сестры, если не будет утешения или утешителя возле нас, горько жить. Эта жизнь становится больше не жизнь. Эта жизнь становится горькой источником. То есть сколько огорчений в этом мире. Сколько разочарований в этом мире. Но сколько разбитых мечты в этом мире. Сколько разбитых сердца. Сколько разбитых жизней. Сколько огорчений. Сколько скорбей. Ну, братья, мы все еще нуждаемся в Иисусе. Мы все нуждаемся в утешителе все еще. Мы не можем быть достаточно развитыми, чтобы обойтись без источника жизни, без жизни дающего. Мы не можем быть слишком современными, чтобы обойтись без утешителя. Мы не можем быть слишком образованными, чтобы обойтись без утешителя. Никто из нас не может обойтись без утешителя. Мы нуждаемся в утешении каждый раз. Как бы ты ни был, какая бы ты ни был, хорошее семейное положение. Все равно бывают такие ситуации в жизни, когда тебе просто необходимо, чтобы кто-то тебя утешил. Да, я понимаю, иногда муж может тебя утешить. Да, жена может питаться иногда. Дети могут утешить, но слушай. А иногда, если честно сказать, они только больше нас огорчают, чем утешить, когда нам действительно нужно утешение. Мы нуждаемся в утешении абсолютности, абсолютизма. Мы нуждаемся в абсолютное утешение. Мы нуждаемся в утешение, которое придет не через человеческую ласку. Мы нуждаемся в такое утешение, которое действительно будет абсолютное выражение того, что нуждается в нашей душе. Слушай, единственный, кто это поймет, это твой Создатель. И поэтому Иисус беспокоится об этих людях. И говорил им, не беспокойтесь, я-то уйду. Я был вашим утешителем все время. Я уйду. Но не переживайте. Если вы любите меня, если вы соблюдаете мои заповеди, я пошлю вам другого утешителя. Ну разве это не красиво? Ну какая забота, а? Ну какая это любовь, слушай. Ну какая-то... Иисус прекрасный. Он говорит, я пошлю вам. 16 стих. И я умолю Отца и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек. Слушай, разница между этим утешителем, который Господь посылает нам, и всех других утешений, которые мы имеем в миру, заключается в том, что Он не покинет нас. Он не сбросит нас. Мы ему не надоедать или как? Мы ему не надоедем. Он всегда будет с нами. Он говорит, что Он будет с вами вовеки. И о ком Он говорил, когда Он говорил о другом утешителе?
утешителя. Кто знает? О себе? Нет, он был прежний утешитель. Он говорит, теперь я ухожу. Он говорит, что я пошлю другого утешителя для вас. О каком утешителе теперь он говорит? О Духе Святом. Я вам это докажу, маме. Сейчас, минутку. Откройте 16 главу. Деяния апостола. То есть, это же глава от Иоанна, 16. Только 16 глава. 7 стих. Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я говорит, кто говорит здесь, чтобы я, Иисус говорит здесь, лучше для вас, чтобы я пошел. Ибо если я не пойду, то есть, чтобы он пошел, ушел, да? Если я не пойду, утешитель не придет к вам. А если пойду, то пошлю его к вам. Вы знаете, в 13 стихе говорит, когда же придет он, Дух истины, то есть называет этого утешителя также Духа истины, то наставит вас на всякую истину. То есть Дух Святой есть другой утешитель, о котором Бог говорит. Я хочу просить у вас, сколько из вас крещены Духом Святым? Кто из вас получил крещение Духом Святым? Вы знаете, что это такое, так? Опустите ваши руки. Кто не знает, что это такое, кто не крещен Духом Святым еще? Или вы не знаете, что это такое? Поднимите свою руку. Вы не знаете, что это такое? Или вы еще не крещены Духом Святым? Поднимите свои руки. Больше. Выше, поднимите руки. Так, машите эти руки, чтобы я видел, сколько примерно. Значит, мне придется молиться за все в конце, чтобы вы могли получить. Но слушайте пока внимательно. Если вы еще не получили Духа Святого, даже если вы уже получили Духа Святого, вам нужно знать, кто Он такой. Что Он не просто Дух Святой, и Он не просто язык. Иные языки. Мы говорим на иные языки, это первое знамение, что мы крещены Духом Святым, когда мы говорим на иных языках. Но Дух Святой пришел. На самом деле, не просто, чтобы мы говорили на иных языках. У него есть, есть основание, почему он пришел. Есть фундаментальная причина, почему Иисус и Бог Отец его призвал. Иисус и Бог Отец призвали Духа Святого, потому что Бог Отец, где он сейчас находится? На небе. Он на небесах. Когда было когда-то, когда Иисус был здесь на земле с нами и утешил нас. Те, которые жили с ним тогда. Но теперь, и он тут говорит, я пойду. И он, где Иисус сейчас? На небесах. Но кто из вас знает божестве? Сколько у нас божестве? Сколько личностей в Боге? 3. Значит, Бог Отец на небе. Бог Сын на небе. В Ветхом Завете Бог Отец был здесь на земле и утешал людей. Но в Новом Завете Иисус Христос был здесь и утешал людей. И теперь Бог Отец уже пошел туда. Иисус уже ушел туда. И Дух Святой тоже был там. Но если бы Дух Святой остался там, мы бы остались вообще никем. Мы бы остались один с дьяволом. Ой-ой-ой. Представляешь, что в истории раз. И поэтому Бог и говорит, Иисус и говорит, слушай, мы заботимся о вас. Вы не будете сирота. Вы не останетесь сиротой. Вы не будете, без утешителя. Когда-то был Отец здесь, потом я, Иисус, был с вами. Теперь, когда я пойду, пошлем к вам другого утешителя. Теперь, кто мне скажет, кто это утешитель? Дух Святой. Скажите, послушайте, пожалуйста. У нас один Бог, трех лицах. Бог Отец на небе. Бог Сын сидит одесную, правой рукой Бога. Теперь единственный из троицы, который среди нас, который на планете Земля, который здесь, чтобы помочь нам, чтобы ходить с нами, чтобы утешить нас. Это кто? Дух Святой. Вот почему его послали нам. Не чтобы только говорить на языках. Языки это как средство общения с ним. Языки это как средство, как он помогает нам выражать себе Богу.
Ви слушайте меня, да? Но в принципе, он есть Бог. Дух Святой это не просто, он представляет здесь Тройцу. Он есть Бог здесь на земле. Вы поняли меня, да? То есть, он полностью Бог. Все, в чем ты нуждаешься, теперь этот Дух Святой не просто будет в одном теле, как Иисус был в одном теле в Палестине. Теперь Дух Святой, поэтому Бог решил не поставить его в теле, а то он будет ограничен слишком. Поэтому он пришел именно в чистом виде, он пришел Духом. Чтобы каждый, кто примет Иисуса, чтобы с приятием Иисуса Дух Святой мог войти в сердце каждого человека и жить с ним. Поэтому теперь, когда мы с вами принимаем Иисуса, мы принимаем Духа Святого. Присутствие Бога с нами. Это присутствие Иисуса, это присутствие Бога Отца, потому что они есть одно и то же. Как если Дух Святой в вас, значит и Бог Отец в вас, и Иисус в вас. Вы понимаете, да? Поэтому, когда мы принимаем Иисуса, мы принимаем на самом деле Духа Святого. Его присутствие. А почему мы его не видим? Ну, ты что, ты элементарно, он же Дух. Потому что он Дух, поэтому ты его не видишь. А почему? Ну, надо было, чтобы он был материальным. Слушай, если бы он был материальным, он бы был во мне только. Он не мог быть вообще во мне, он бы был со мной только. Потому что материя ограничена пространством и временем. Вы ограничитесь пространством и временем. Но поэтому он должен быть Дух, чтобы он не был ограниченным пространством и временем. Чтобы он мог быть в тебе и во мне одновременно. Чтобы он мог быть в Америке и в Африке одновременно. Чтобы он мог быть на Украине и в Австралии одновременно. Вы поняли теперь, да? Поэтому еще одна причина, почему именно Дух Святой есть Дух Святой. Который именно Дух. Чтобы он мог непосредственно быть с каждым человеком, кто любит Иисуса, кто соблюдает его заповедь, чтобы быть ему личным утешителем. Чтобы быть его личным утешителем. Не просто один Иисус в Палестине. А потом, чтобы мы все ездили туда на паломничество. Нет. То есть Дух Святой теперь он приходит к каждому человеку, чтобы просто утешить тебе лично. Вы понимаете меня, да? Понятно вам, нет? Поэтому Иисус говорит в 16 главе от Иоанна 7 стих, что вам, как там он сказал, но истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел. Почему лучше? Вроде бы было так хорошо с Иисусом, ну так классно было с ним. Представляете, ну Иисус, он открывал глаза слепым, он делал, ну потрясающе. Как это хорошо, если он уйдет? Хорошо, если он идет, только лишь потому, что он уже не будет ограничен в пространстве. Он теперь сможет быть в тебе и во мне, и Духом Святым, и ты, и я, если мы будем его знать хорошо, если мы будем научены общаться с ним, углубляться в нем, мы будем уже способны делать то, что только один Иисус делал раньше. То есть я уже смогу молиться Богу, как Иисус молился Богу, когда он был здесь. И ты сможешь молиться Богу непосредственно. Именно после этого небо открылось. Чтобы каждый теперь уже мог верить в Бога в душе, носить Иисуса в душе, носить Духа Святого в душе с собой и молиться. И даже ты можешь делать те чудеса и знамения, которые Иисус делал, когда он сам делал. Теперь каждый верующий может делать. Почему? Потому что в каждом верующем теперь живет Дух Святой. Благодаря Духу Святому, который во мне и в каждом верующем, это значит, что теперь, если мы будем общаться с ним хорошо, знать его хорошо, он помогает нам знать Бога, он помогает нам знать Иисуса. Если мы будем в хорошем отношении с ним, теперь мы все сможем делать те дела, которые Иисус делал. Так что Иисус продолжает жить сегодня через Духа Святого. Иисус продолжает действовать сегодня через Духа Святого и я. Иисус продолжает жить в тебе через Духа Святого. И он желает делать, и продолжает делать ту работу, которую он уже делал раньше через Духа Святого и тебя. Ты просто считай, как Иисус это делал.
Ты просто считай Слово Божие и живи, как Иисус жил, как Он учил нас жить, и ты увидишь, что твоя жизнь и твои слова начинают производить такие же эффекты, такие же результаты, какие производит жизнь Иисуса. Но сегодня я хочу говорить больше всего, как моя проповедь, как по названию своей проповеди, что твой утешитель пришел, зачем ты скорбишь. Именно я хочу остановиться на теме утешитель, это слово. Почему именно это слово было выбрано? Братья и сестры, дело в том, что в греческом языке, Новый Завет было написано в греческом языке. И в греческом языке это слово не просто, это многогранное слово. Это слово параклетос, да, или как? Параклетос. На греческом это обозначает очень многого. Это значит не просто утешитель. Я теперь хочу вам сегодня дать 7 значений этого слова утешителя. И, следовательно, 7 вещей, которые Дух Святой должен с тобой делать. Вы знаете, что Дух Святой с вами. Если вы приняли Иисуса, Дух Святой с вами. Если вы угождаетесь Богу, вы живете по Слову Божьему, конечно, Он с вами. Братья и сестры, Дух Святой с тобой. Братья и сестры. Но Он тебе не принесет никакую пользу, если ты не будешь замечать, что Он там с собой. Я помню историю, которую рассказал Йонги Шо. Это пастор самой большой церкви в мире. Он рассказывает такую историю. Он говорит, когда он женился, что он очень хотел служить Богу. И вы знаете, что он сделал? Он ездил на проповеди в другие города у Кореи. Практически, по-моему, с понедельника, да? Понедельника до субботы. И он приезжает в субботу, чтобы только готовиться к воскресному проповеди. И у него жена, он только что женился и ездит так. Даже не замечает жену. И когда он говорит, что однажды, он говорит, что моя жена была такая счастливая, радостная, когда мы женились. А теперь я говорю, что жена, я дал тебе квартиру, я дал тебе зарплату, что тебе еще надо? Я должен служить Богу. И приезжает раз в день, раз в неделю бывает дома. А потом его теща позвала его и сказала ему, ты что, если ты не будешь осторожна, я соберу свою дочку от тебя. А он говорит, что я делал такого? Я дал ей деньги, я дал ей дом, и что ей еще надо? Я должен служить Господу, я евангелист, я езжу. А она говорит ему, ты знаешь, ты женился на личность, на человека. Не на вещь. Прежде всего, то, что нужен человеку, супруге твоей, это твое общение. Она вышла замуж за тебя. Он говорит, я дал ему квартиру, я дал ей деньги. Она вышла не за деньги. Она тоже жила где-то. У нее было где жить раньше. У нее всегда была квартира. У нее всегда была деньги. Но зачем? То есть, она вышла за тебя замуж. Она хочет видеть тебя, общаться с тобой. Ну, то есть, относись. Как это ты пришел, ты женился, ты даже не обращаешь внимания на жену. Только кормит тебя, гладит твои одежды и все. И бывает дома в раз в неделю. Он говорит, нет, это дьявол. Дьявол хочет, чтобы я перестал проповедовать и только сидеть с женой дома. Нет, я не буду. Я духовный человек. Такого не бывает. Слушайте, вы представляете себе жены, что ты вышла, девушки, что ты вышла замуж, муж закрылся в своей комнате, а он тебя посадил на кухне. Когда ты будешь готова, позови меня. И он покушал, опять закрылся в своей комнате. Тогда что за жизнь тогда? Лучше тогда вообще не жить, вообще не выйти замуж. Чем имеет такое общение? Это что монумент, статут какой-то приобрел в дом или что ли. Поэтому прежде всего, семья и свадьба, брак есть общение прежде всего. Общение двух личностей. То же самое, братья и сестры, то же самое происходит с Духом Святым. То же самое, Дух Святой есть в тебе. Он ощет, он нуждается в том, чтобы ты заметил его. Он нуждается в том, чтобы ты ходил с ним. Дух Святой, он есть Дух, ты его не видишь, но он с тобой все равно. Ты должен поверить Слову Божьему и знать, что он с тобой. Иди сюда, брат. Да, быстро. Это то же самое, что его мне дали как помощник,
On chodzi sa mnou vexde. On doji mne pomocnicy kafedru, a ja sam, ne. Ja jemu nie abraszają. Ja daję na niwo mnie nie abraszają. On chodzi sa mną. To jest starają sam swoimi rukami lomat dwere, lomat stenu, delacją, nesti bagaży. Bude mnetijelo. Ja skoro umrusiem. A w это время есть помощник. Есть помощник. Видите, помощник рядом со мной, который дал мне, а я на него не обращаю внимания. Я проснулся утром, Бог, слава тебе, Господь, Бог на небе, но тут же есть Дух Святой, его третья личность Бога. Поговори с Богом, вот Он с тобой. Когда ты больной, о, Господи, я больной, ноги, как чего ты смотришь? Я рядом с тобой. Он же Бог, тройся. Поэтому прежде всего, слушайте, если вы не замечаете, братья и сестры, слушайте внимательно. Если ты не замечаешь присутствие Духа Святого с тобой, это то же самое, что муж, который женился и закрыл свою жену в кухне. И не замечает свою жену. Это то же самое. И это, братья, мы думаем, что оскорбление, ну, как это называется, когда человек, когда бьет, ну, когда муж бьет. Не, есть слово. Оскорбление, не оскорбление, есть синоним. Хорошо, на английском это как abuse. Хорошо. Вот, оскорбление, надругательством, да, слушай, надругательство, послушайте, я понял, мне подсказали, надругательство над человеком, слушайте внимательно, надругательство над человеком, это не только когда ты его бьешь, это тоже надругательство, когда ты не обращаешь на него внимания, когда ты игнорируешь его, когда ты пренебрегаешь его, когда ты его не замечаешь, короче, это тоже надругательство. Вы слушаете меня, да? Это также наругательство. Так что, когда вы не замечаете Духа Святого, это то же самое, что вы не благодарны Богу. Но зачем тогда Он его вам дает? Мы призваны ходить с утешителем. Но утешитель твой пришел, а ты плачешь, скорбишь. Но обращайся к Нему, Он есть возле тебя. Давайте закроем наши глаза сейчас, преклоним нашу голову. Представьте возле себя сейчас, представьте себя в своем воображении, что Дух Святой с вами. Он рядом с вами. Он вокруг вас. Он есть Дух. Представьте себе и попытайтесь поговорить с Ним. Он Бог. Бог, который рядом с вами. Можно его объять, можно с Ним говорить, можно с Ним общаться. Это реальность Бога. Вот как жить с Богом, вот как общаться с Богом, вот как разговаривать с Богом. Вот как слышать Его голос, когда ты уже знаешь, что Он здесь, вот Он тут. И когда ты молишься о чем-то, не обязательно кричать или смотреть на небо куда-то. Он рядом с тобой, посмотри на Него. Но Он же тут. Это то же самое, если бы Иисус был рядом, Дух Святой рядом. Точно как твоя тень с тобой, так и Дух Святой с тобой. Начни признавать Его, начни Его видеть, начни общаться с Ним сегодняшнего дня. Общайся с Ним как твоим лучшим другом, общайся с Ним как твоим Богом, общайся с Ним как твоим утешителем. Он дан тебе как утешитель. Пускай Он и утешает тебя. Спасибо. Теперь значение этого слова утешителя. Напишите, я еще вам дам быстренько 7 значений слова утешителя. Первое значение. Мы видим в Евангелии от Иоанна 14:18. Там написано: «Не оставлю вас сиротами, приду к вам». Братья и сестры, вы знаете, что такое сирота? Без присмотра, без отца, без матери. Слушай. Первое значение утешителя – это слово утешитель. Он есть твой утешитель. Дух Святой есть мой утешитель. Первая цель, почему Иисус дан мне, первая задача, первая причина, почему Иисус дан мне, во-первых, напишите там, Он дан мне, чтобы быть моим утешителем, чтобы я не был сиротой.
чтобы я не был сиротой, чтобы я не был без присмотра. Поэтому каждый день общайся с Духом Святым, как именно с тем, кто утешает тебя, как твой отец, допустим, твоя мама, допустим, он должен быть так с собой. Он дан тебе, чтобы быть твоим утешителем. Второе, значение слова утешителя, и почему Дух Святой тебе дал, это слово также обозначает укрепитель. Я не знаю, нет такого слова на русском, да, укрепитель. Укрепляющий, или лучше укрепляющий, да. Укрепляющий, тот, который укрепляет. Немощах. Напиши, Дух Святой да не, чтобы укреплять меня в моих немощах. Мы читаем об этом к Римлянам, 8 глава, 26, да? Да, 26 глава. Он дан нам, чтобы укрепить нас. Поэтому, когда ты чувствуешь духовную слабость, или физическое неизможение, или душевная просто, или моральная усталость, ты чувствуешь, что ты нуждаешься, чтобы кто-то укрепил тебя, начни говорить на языках. Или не обязательно говорить на языках, говори на русском. Но представь себе, что он с тобой. Держи его за руки. Он держит тебя за руки. Представь себе присутствие его и принимай силу от него. Общайся с ним. Скажи ему твою ситуацию. Как тебе тяжело без него. Как ты нуждаешься в его. То, что тебе говорил, допустим, твоей жене, или твоему мужу, или твоему, я не знаю, кому-то, какому-то помощнику. Скажи твоему небесному помощнику. Скажи твоему Богу. Он это сделает лучше, чем кого-то не было. Третье значение. Почему Дух Святой дан нам? Он дан нам, чтобы быть нам советником. Вы знаете, очень часто, когда мы нуждаемся в совете, во многом мы не знаем, что делать конкретно в этой случае или в какой-то ситуации. Я даже не знаю, что делать. И мы начинаем искать людей, у кого посоветоваться. Того, другого, того. Но Дух Святой, который в тебе и рядом с тобой, на самом деле, он знает все ситуации наперед. Он есть лучший советник. Он знает лучше пастора. Он знает лучше всех. Ты можешь общаться с Богом и спросить у него: Господь, ты мой утешитель. Ты мой утешитель. Ты мой советник. Я прошу тебя, Господь, дай мне совет в этой ситуации. Дай мне совет в этой ситуации. Подскажи мне, что делать. И какие-то мысли придут в твою голову. Не обязательно, что ты будешь слышать голос какой-то. Ты не услышишь голос, что я пришел, иди на базар, иди на рынок. Ты не услышишь что-то подобное. Но внутри, просто как мысли твои обыкновения, ты поймешь, что да, вот то, что нужно делать. Вот то, что он хочет, чтобы я делал. Следующее, кто такой утешитель, кто такой Дух Святой для тебя? Он есть помощник. Это слово есть помощник. Слово параклитос значит помощник тоже. Напиши себе помощник. Дух Святой есть твой помощник. По жизни, во всех жизненных ситуациях, ты имеешь уже помощника. Не поступай, как будто ты вообще один в мире. Не поступай, как будто ты вообще сирота, действительно. А ты имеешь, он есть твой помощник. Он уже дал тебе с неба. Он предназначен Богом для тебя. Поэтому общайся с ним. Разговаривай с ним. Проси у него помощи. Во всех ситуациях. Бог с нами. Вот то, что это обозначает. Иммануил. Он с нами. Он есть твой помощник. Пятое значение. Почему Дух Святой дан нам? Дух Святой дан нам, чтобы быть нашим адвокатом. Напиши себе. Дух Святой дан нам, чтобы быть нашим адвокатом. Знаете, такой адвокат? На суде. Он говорит за тебя, за тобой. Он твой защитник. Он представляет твой интерес. Ты можешь обращаться к Иисусу и спросить: Дух Святой, я прошу тебя во имя Иисуса. Делай, будь тем для меня. Помоги мне. Иди поговори с этим человеком. Иди расскажи эту ситуацию этим людям, чтобы они поняли. Он есть твой помощник. Он есть твой защитник. Он есть твой адвокат. Шестое значение. Почему Дух Святой дан нам?
он дан нам, чтобы быть нашим сотрудником, союзником. Союзник. Вы помните, когда во время гитлерского нападения были союзники, Советский Союз, США, Англия и так далее, да? Союзник – это тот, который борется на твою сторону. Тот, кто стоит за тобой. Поэтому всегда видь его как большая опора возле тебя. Ты просто живи христианскую жизнь. Я христианин, я хожу в церковь, аллилуйя, аллилуйя. А каждый день, 24 часа в сутки. Кто ты тогда 24 часа в сутки? А он дан тебе, чтобы быть с тобой 24 часа в сутки. Чтобы тебе вообще никогда не было скучно, тем более плохое настроение. Чтобы вообще скучно не было никогда, тем более иметь плохое настроение. Даже когда ты читаешь Библию, скажи ему, мой учитель, наставник мой, разъясни мне, объясни мне, что это значит. Дай мне понять, это Господь. Он с тобой, Он Дух Святой, Он есть личность. Обращайся к Нему как самый лучший друг. Следующее, Он есть твой друг и учитель. Он есть твой друг и учитель. Дорогой мой друг, он понимает тебя во всех ситуациях. Твой друг, это, если у тебя есть друг, все. Слушай, единственная разница между тем, что ты видишь меня сейчас, и Духа Святого, который с тобой, единственная разница в том, что ты меня видишь физически так, а его ты не видишь. Он не такой реальный, как ты меня видишь сейчас. Общайся с ним так, как другом. Разговаривай с ним. Шути с ним. Читай Библию с ним. Советуйся с ним. Проси у него помощи. Объясни ему твои обстоятельства. Просто живи с ним как постоянно присутствующего лично с тобой. Не пренебрегай его. Это будет то же самое, как муж, который ставит жену в кухне и пренебрегает его. Не будь таким. Не будь таким. И признай Иисуса. Общайся с Иисусом. Ходи с Иисусом. Проси помощи у Иисуса. Просто общайся с ним как личность. Он есть Дух Святой, который с тобой, который внутри тебя. Он дан тебе, чтобы быть, как Иисус был для учеников, когда он ходил с ними, был с ними, чтобы он был таким же реальным для тебя. Чтобы Дух Святой был таким же реальным для тебя. Вы поняли сейчас? Это не то, что ты можешь понять один день. Ты должен практиковать это. Мы с вами это должны практиковать. Если вы крещены Духом Святым, вот почему мы говорим на иных языках постоянно. Мы можем, чтобы держать общение с Ним, чтобы держать связь с Ним, чтобы не говорить ему и на иных языках, и на русском, и на любом языке, который ты говоришь. Те, которые не крещены Духом Святым, поднимите свои руки еще раз. Или которые не знают, что это такое, которые поднимали руки раньше. Поднимите ваши руки, машите ваши руки мне. Вы не крещены Духом Святым, вы не говорите на языках? Хорошо. Сколько из тех, которые поднимали свои руки, не ходят на домашние группы? Поднимите свои руки еще раз. Вы не ходите на домашние группы. Вот почему вы не говорите вы не крещены Духом Святым. На домашних группах молятся за крещение Духом Святым. Вы слушаете меня, да? На домашних группах молятся за крещение Духом Святым. Там вы можете пойти в фойе после служения сегодня и посмотреть расписание, где ваша домашняя группа, и написать адрес, и пойти туда. Вы можете общаться с людьми, и с Духом Святым, и с лидерами домашних групп, чтобы они помолились за крещение Духом Святым за вас. А также, слушайте внимательно, если вы очень хотите получить Духа Святого сегодня, я попрошу вас после служения этого подняться на второй этаж, фойе, там где группа исцеления. Я попрошу лидеры группы исцеления, чтобы они молились за вас. Пожалуйста, вы здесь лидеры исцеления, молитесь, объясните им, и чтобы они приняли крещение Духом Святым. Но пока что мы будем молиться сами. Мы каждый из нас будем общаться с Духом Святым. Он есть твой утешитель. Твой утешитель уже пришел. Зачем ты скорбишь? Давайте преклоним нашу голову, поговорим Духом Святым. Представь себе, что Он с тобой рядом.
И действительно он с тобой рядом. Он с тобой рядом. Закрой свои глаза. Общайся с Ним. Держи Иисуса, держи Духа Святого за руки. Пообщайся с Ним. Приблизься к Нему. И благодари Его за то, что Он есть для тебя. Что Он есть рядом с тобой. Что Он есть твой Спаситель. Что Он есть твой Утешитель. Что Он есть твой Укрепитель и укрепляющий тебя. Что Он есть твой помощник. Что Он есть твой советник. Общайся с Ним своими словами. Благодари Его, что Он есть твой адвокат. Что Он есть твой союзник. Что Он есть твой друг. Общайся с Ним как с другом, брат. Господь, мы осознаем Твое присутствие с нами. Что Ты есть наш лучший друг. Ты есть наш помощник. Наш утешитель, который поставлен нам, чтобы быть с нами до конца жизни. Господь, мы не хотим терять виду Тебя, Боже. Мы просим прощения, что мы пренебрегали Тебя столько долго. Просим прощения, что мы на Тебя не обращали внимания настолько. Мы просим, Господь, чтобы сегодняшнего дня мы вставали с Тобой, приветствовали Тебя, ходили с Тобой, общались с Тобой, Господь, и дружили с Тобой. Помоги нам, Господь, быть так и поступать так. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: я следующей неделе, я думал, что я продолжу эту тему, о Духе Святом. Но вы знаете, если Дух Святой приходит только к тем, которые уже имеют первого утешителя, Иисуса. Я вам дам другого утешителя. Только когда вы принимаете Иисуса, Дух Святой приходит. Будьте благословенны.